Так, все, тихо, тишина. В маленькой избушке жила-была семья. Мама, папа и дочка краса. Аленушкой девочку все называли, зверушки ей песни свои посвящали. Аленушка девочкой умной была, папу и маму любила она. Вот как-то маме она говорит: мама, можно я в лесу пойду, воздухом там подышу? Да иди, только ты не заблудись, и к обеду ты вернись. Мама, только здесь ты не грусти, телевизор посмотри, очень скоро я приду. Ну все, ладно, я побегу. И пошла она гулять, аромат лесной вдыхать, любоваться красотой, повстречалась вдруг с лисой. Здравствуй, лисенька, лиса. Здравствуй, девочка краса. И куда же ты идешь? Может, ты со мной пойдешь? Хорошо, пойду с тобой. Страшно мне идти одной. Вот идут они вдвоем, видят тут и Мишкин дом. Мишка, Мишка, просыпайся, вместе с нами собирайся. Ох, и долго же я спал, чуть весну я не проспал. Нет, пока у нас зима, видишь, тут кругом снега. Так зачем меня будили? Мы хотим с тобой гулять, свежим воздухом дышать. Нет, лиса, мне надо спать, чтобы ритм не нарушать. Нас люди все на свете, что зимой медведи спят, как у вас там говорят. Ты, медведь, прости уж нас, и ложись-ка спать сейчас. Нас в саду всегда учили, что медведи спят зимой, просыпаются весной. Дальше у лесов пойдем, может, зайку там найдем. Вдруг же тут из-за куста появилась голова. Зайка, выходи скорей, с нами будет веселей. Друг лиса меня тут съест, будет мне теперь конец. Ну, опять ты за свое, я тебе все объяснила,
И пошли они домой, все же той лесной тропой. Видит дом невдалеке, кто-то смотрит там в окне. Как долго, дочка, ты гуляла? Мама, я в лесу друзей повстречала и вместе с ними погуляла. Вас за дочку благодарю, пирожками угощу. Проходите, не стесняйтесь, пирожками угощайтесь. Очень рада тоже я, что есть у Аленки такие друзья. С друзьями не страшно жить нам вокруг. И очень важно, что есть рядом друг, который рядом по жизни шагает, по-доброму друзьям помогает и их в беде никогда не бросает. А теперь за стол садитесь, вместе с нами веселитесь.